Елена Королева, «Небесный табун». Молочным светом гривы мерцают, копыта звезды со звоном стучат, жемчужная шерсть в лунном свете сияет. Это гордые кони, как ветер летят. Словно молния в небе сияет табун, и самый прекрасный жемчужный скакун. Он горд и прозрачен, как ветер в горах, его путь находится в разных мирах. И мчится за ним белогривый табун, ведет их куда-то жемчужный скакун. Сквозь звезды с мечтаниями путь их лежит, и гордый табун к своей цели летит. Мы тоже можем сквозь звезды летать, но наша душа должна лошадью стать. Такой же гордый, прекрасный, прозрачный, и, может быть, жизнь наша будет удачней.